Общественность Гагаузии проводила в последний путь Сергея Ивановича Свириденко, последнего ветерана Великой Отечественной войны в Гагаузии. Родился Сергей Иванович 25 декабря 1925 года в Ростовской области Российской Федерации. Добровольцем пошел на фронт, служил в кавалерийской разведке. В феврале 1944 года в одном из боев получил тяжелое осколочное ранение, с которым Сергей Иванович прожил 71 год. Папа отличный. Он за нами, за всеми ухаживал, всем нам дал образование, путевку в жизнь. И был для нас опорой, примером, но он оставался военным человеком. У него в памяти постоянно было воспоминание о войне. И он этим жил до последней минуты. И, когда мама ушла, он немножечко пал духом, но воспринял это с возрастом, с возрастом. Он понял, что когда-то это наступит время. Он даже себя настраивал на то, что придет такое время, когда ему надо будет уйти, но он не хотел быть обузой никому. В послевоенные годы Сергей Иванович Свириденко был направлен на работу в Молдавию. В Камрате он трудился в органах внутренних дел республики, а также на различных руководящих должностях государственных структур. 3 детей вырастил и воспитал Сергей Иванович совместно со своей супругой. В этой дружной семье мужественный отец радовался своим 5 внукам и 7 правнукам. О том, каким он был дедом, вспоминает внучка Сергея Ивановича Лидия. Я всегда помню, как он всегда нам, когда мы выходили, засовывал в карман на мороженое, иди купи, потому что бабушка чуть жестче относилась ко всем этим сладостям, а дед всегда старался нас помочь. Но для нас он гордость. У меня не было ни одного года, чтобы я пропустила 9 мая. И даже с маленькими детьми в коляске это для нас святой праздник. И он рассказывал все о войне. И эти истории, мне кажется, у него были нескончаемые. И ему нравилось это рассказывать. Проститься с Сергеем Ивановичем Свириденко вместе с его родными и близкими пришли члены исполкома Гагаузии, депутаты Народного собрания и представители общественности. Сергей Иванович очень много сделал для Гагаузии, для Камрата в том числе. И был настоящим героем Великой Отечественной войны. Я думаю, что на его примере, на его поступках нашему молодому поколению нужно очень поучиться. Многому есть чему поучиться. И это воспитание патриотизма, которое он дал, во многом благодаря ему лично мы сейчас живем и работаем, процветаем. Сергей Иванович был очевидцем тех давних событий, боевых действий. И действительно, когда человек видит воочию и рассказывает, это совсем по-другому, нежели мы питаем информацию в СМИ, в интернете и так далее. Сергей Иванович был настоящим человеком, настоящим бойцом, даже несмотря на пенсионный возраст, болезни. У нас последний ветеран, к сожалению, Гагаузии. Но думаю, что память у нас была жива, и на нас и всегда будет жива. Этой самой тяжелой войне, которая была за всю историю человечества, где погибло около 100 миллионов человек. Сегодня мы прощаемся с последним участником Великой Отечественной войны Сергея Ивановича Свириденко. 25-го года рождения. Свириденко участвовал в боях за оборону Украины, за Берлина, участвовал в разведке, служил, имеет орден Отечественной войны за заслуги на фронте 1 степени. Имеет награды как ветеран труда. Последний ветеран Гагаузии в Великой Отечественной войне Сергей Иванович Свириденко был похоронен со всеми воинскими почестями на новом кладбище города Камрат 11 января 2016 года.